Объявляется построение на бал. Февральский бал Пушкинская метель. За окном белым-бело, много снегу намело. Ну, а наш красивый зал приглашает всех на бал. Грациозно, строго, величаво, танцем шествием откроем мы его. Кавалеры приглашают дам, ведь у нас сегодня торжество.
пригласить хотим мы вас станцевать фигурный вальс. Величаво и свободно, ошибиться не боясь. Так давайте же станцуем. Это танец Павла Грасс.
он красив и мелодичен. Танец русский лирический. Плавностью отличию вы узнали вальс «Миньон».
ведь плывет, как павушка, русская сударушка. Плавно выступая, а то кружась его, Конечно, все узнали. Танцуем вальс «Гавот».
Он воздушен, как эфир. Танцуем танец по зефир.